Здесь люди радуются жизни. У всех дома свои, несколько машин. Но не в этом дело. Не в этом дело. Человек живет для себя. А я там жил как, не знаю, как бездомная собака. Друзья, всем привет! Вы на канале в хоккее. Александр Могильный, ведем Зал Славы. Сразу же, что вспоминается первое о нем, это как в 1989 году он совершил побег в НХЛ, причем будучи на тот момент офицером советской армии. Как впоследствии выражался Александр Могильный, я видел, как относятся у нас в стране к более старшим моим товарищам, хоккеистам. Меня это не устраивало, я не хотел, чтобы со мной было так же. То есть в Америке, конечно же, после завершения карьеры он надеялся, что он будет на расхват, и там он всегда будет очень актуален и всем нужен. Но почему-то при завершении карьеры Александр Могильный вернулся к себе на родину. Никто его там с ним не лелеялся и не гладил по головке, а просто после того, как он не нужен стал как игрок, да, как обычный материал, который уже израсходовали, его просто отпустили. Он не был так сильно востребован. Значит, прав был Виктор Тихонов, который говорил в свое время, что Могильный, приехав из Хабаровска, выиграв молодежку, мы его взяли в ЦСКА, выиграл Олимпиаду в сборной, захотел денег, вот и все причины его отъезда, почему он сбежал. Значит, он был абсолютно прав. Второе, что вспоминается и сразу же приходит на ум, это Кубок мира 96 года, когда Могильный чуть ли не единственный раз приехал играть за сборную вообще на больших и крупных турнирах за все время своей карьеры. Тренеру Борису Михайлову выдал просто ошеломляющую фразу при вопросе Бориса Михайлова, почему Могильный выглядит так плохо. Он действительно был на этом турнире никакой, очень слабо себя проявлял. Александр Могильный прямо ответил Борису Михайлову: сезон у меня начинается в октябре, сейчас сентябрь, вот в октябре и начну забивать. Указывая на то, что в октябре мне платят в НХЛ деньги, сезон мой начнется по-настоящему там, а тут я на одном коньке покатаюсь, просто покажу, какой я есть и такой хороший хоккеист. А зачем ты тогда вообще приехал в сборную? Показать себя, а кому это нужно? Всем нужен был результат, все хотели посмотреть, какой ты хороший хоккеист, чтобы ты показал себя во всей красе, забил какие-то голы. Получается, ты любил себя в хоккее, а не хоккей в себе. Зачем тогда было вообще приезжать? Впоследствии все турниры в сборной, тоже Олимпиаду 98-го он пропустил, Олимпиаду 2002-го тоже пропустил. Так ты же, наоборот, не хотел той советской нелюбимой власти. Пришло демократическое время. Свобода. Живешь где хочешь, играешь где хочешь. Ты должен был первый приезжать в сборную и играть, и показывать, что вот, какие плохие коммунисты, я при них не мог бы так себя показывать. А здесь бы я себя показываю во всей красе. Вот смотрите, какой прекрасный хоккей. Ну ты же был один из первых отказчиков. Почему ты отказывался тогда? Зачем тогда вообще вот эти все 76 голов за сезон в один из годов? Да ты лучше бы приехал и забил одну шайбу в финале 98 с чехами, и мы выиграли бы 1-0. Намного больше любовь россиян была бы к тебе, чем за эти 76, да хоть 176 голов в НХЛ, которые мы даже не то, что нам не нравится, нам это практически как-то в стороне, за какие-то Баффало, за какие-то другие клубы американские. Еще что хотелось бы выделить. Фетисов как раз-таки уговорил вернуться в страну Могильного, да, после его побега, обговорил все детали и, естественно, торжественно Могильному вручили паспорт Российской Федерации, гражданина паспорта Российской Федерации. Этим самым показывая, что мы простили тебя, все хорошо, но Могильный вот отплатил таким, что я уже до этого сказал, что один раз за всю карьеру приехал сыграть в сборной. Четвертое, что хотелось бы отметить, да, это ситуацию с Лу Ламорелло, ген-менеджером Нью-Джерси, когда играл Александр Могильный в Нью-Джерси. Что произошло, до конца толком не ясно, но произошло что-то такое, как по слухам, из-за чего Ламорелло как раз блокировал вход Могильного в Зал Славы. Почему и что он наделал, точно никто это не знает. Сергей Федоров затрагивал эту тему, но это как нужно было, каким нужно быть человеком, что нужно наговорить или сделать такое, чтобы Ламорелло столько лет после завершения твоей карьеры, при всех твоих достижениях в НХЛ,
как, опять же, по слухам мы можем только догадываться, а больше нечему, в принципе, блокировать его вход в зал славы. И Ламорелло блокировал, если это правда, этот вход, при том, что Ламорелло в этом году как раз закончил карьеру, ушел на пенсию, перестал быть ген-менеджером, и именно сейчас вводят в зал славы Могильного. Да, Ламорелло говорил, что я за то, чтобы его ввели, но это ведь такие лицемеры, это самые первые лицемерные люди как раз-таки в Америке. И Вячеслав Фетисов, который очень хорошо всегда общался и дружит до сих пор с Ламорелло, это первый его ген-менеджер в НХЛ. Он всегда в каждом интервью очень сильно его выделяет и говорит, какой то прекрасный человек. Если ты с ним так дружишь, почему же ты не способствовал на Ламорелло, чтобы ввели раньше, как ты сам и хотел, ввели раньше в зал славы Могильного? Даже если ты воздействовал, а получается тогда Ламорелло, значит, на тебя плевать, значит, он тебя и не прислушивается, значит, он тебя не так уж сильно и уважает, выходит дело. Либо ты плохо его просил, то есть ситуация какова, да, либо так, тут два варианта, по-другому быть просто не может. И что отметил сам Могильный, это то, что в интервью после того, как его ввели в зал славы, вы слушайте Вячеслава Саныча, он вам все расскажет про хоккей, вам даже не нужно ничего думать и рассуждать, он просто вам все сам выложит и расскажет, вы просто его слушайте, он абсолютно все правильно говорит, он и есть хоккей. Так вот, хотелось бы, конечно же, сказать такую вещь, что я вообще не понимаю, зачем нам вот так сильно выделять вот эти зал славы, хоть и наши хоккеисты какие-то входят в этот зал славы, то это зал славы в Америке, в НХЛ. Почему у нас нет своих залов славы? Никто о них не говорит. Мы все меряемся каких-то в Америке. Ну что, ввели в этот зал славы. Получается, ему, да, почет и уважение в Америке знать будут все. Он войдет в число там великих хоккеистов. Но опять же, что дает это нам? Ведь мы главные потребители твои. Ты наш соотечественник. Ты должен нас радовать. Мы тебя будем за это любить. Но ты почему-то развлекал и радуешься за то, что именно непонятные какие-то иностранные залы славы тебя вводят. Конечно, это такое мнение неоднозначное, но, опять же, немного все это странно так выглядит. Конечно, как все говорят, это круто. Мое мнение немного иное. Поэтому я бы хотел, чтобы вы написали по этому поводу комментарии, ставили лайки, подписывались на нас. И мы будем дальше обсуждать такие темы. Всего доброго всем и до свидания.